Алло, доброго дня, Евгена. Чуете меня? Добрый день, добрый день. слышал хорошо. Расскажите, пожалуйста, что же у вас в городе происходит, как вы не, там, маете возможность спостерегать за событиями на вколо Мирской Рады? Можливо, можете нам рассказать что-то свежее? Ну, значит, что касается сегодняшнего утра, значит, по информации, насколько я владею, захватчики Грасовкома сами освободили здание, штурма никакого не было, Причина, по которой они освободили, я пока сказать не могу. Теряемся все в догадках. С утра здесь очень много милиции, вооружены автоматами, здание оцеплено. В настоящее время проводилась уборка баррикад силами местных активистов. Но в это время проводились там следственные различные мероприятия, криминалисты работали. В это время рядом с горсполкомом начала собираться группа пророссийских настроенных граждан. Вот. Вначале они вели себя, ну, ограничивались криками, фашисты и так далее, референдум. Но вот в данный момент, еще несколько минут назад, участники уборки этой субботника вынуждены были покинуть место уборки, поскольку в них полетели камни, палки со стороны митингующих. Настоящее время я тоже отошел от места непосредственно этих событий, поскольку сейчас я думаю, что там уже должна заниматься непосредственно милиция. Вот такая на данный момент... Да, в данный момент приостановили уборку из-за опасности того, что могут нанести вред людям, которые производят эту уборку. Потому что полетели камни, палки со стороны митингующих. Uh, Євгена, скажіть, скажіть, будь ласка, щоб ми просто краще uh, розуміли, яка ситуація в місті, як багато цих проросійських активістів, людей, які відкрито заявляють про свою uh, прихильність до Росії і про бажання від'єднатися, uh, я ні раз писав про uh, Як багато uh, фактично сепаратистів у місті, людей, які активно виходять і активно вимагають uh, приєднання до Росії? Ну, вот, Если анализировать те митинги, которые проходили до этого массовые, то э, максимально митинги собирали, ну, может быть, три тысячи людей, я не знаю, так, ну, где-то в этих пределах. Сейчас там находится порядка, может быть, двух сотен, причем в основном это э, люди лица пожилого возраста, и среди них есть и так помоложе, но скажем так, не совсем трезвом виде люди. Ну вот, вот такой контингент сейчас она находится. Мы очень разумеем, что агрессивно ведут себя. Очень агрессивно ведут себя. Одна женщина подала, попыталась что-то им объяснить и так далее. На нее начали бросаться, кидаться. Ну, вот, вот такая ситуация сейчас. То есть там находиться пока опасно. прибрати не удалось, але чи рух у транспорт, місті, рух транспорту відновлено, но бачили вчора що рух транспорту відновлено повністю, то есть абсолютно весь транспорт ходит все покрышки, которые горели ночью, убрали, Транс троллейбусы, которые были там, забаррикадированы на дороге, их тоже уже убрали, то есть транспорт работает нормально в целом. Ну, обстановка в целом в городе нормальная, заключение вот этого вот это очка возле города Дуже, дуже дякуємо Євгена, дякуємо, що повідомляєте нам свіжі новини з місця події.